Йо, красоты, ребята, приветствую вас на моем канале. С вами Армитрович, и сегодня мы поиграем. Ё-моё. Сегодня мы поиграем с вами Squid Game X в Роблоксе. И там, короче, будем проходить. Там, кстати, добавили сюда третий сезон, одну игру. Это канат. Да, добавили игру канат сюда. Я хоть Squid Game на ютубе не играл, но я так сам играл. Поэтому сегодня мы поиграем Squid Game X. Накопим чуть-чуть монет и будем фронтменом. Игроком фронтменом. О, 390 мне выпало. Я Чон Б, который сдох при восстании. Да. При восстании он сдох. Я буду сегодня проходить, пробовать все испытания из первого, из второго и из третьего сезона. Веревка, точнее канат. Ой, не канат, как его? Скакалочка, вот, из третьего сезона какая игра будет. Скакалочка будет под третьей игрой. Ну, третьей игрой, короче, будет. Давно я, кстати, не снимал длинные видосики. Ну, дня 3-4, может быть. Ну, посмотрел, короче, я игру Кальмара третий сезон сразу. Сразу все 6 серий. Так сказать, концовка и опечалила, и удивила. То, что Соги Хун в Небесный Кальмар, он просто проиграл. Он просто взял и проиграл в игре Небесный Кальмар. Ну, не проиграл, он пожертвовал собой ради ребенка 222. Ну, кто не понял, обязательно посмотрите третий сезон. Он очень нужен. Точнее, кто не посмотрел, тот посмотрит, пускай. Кто смотрел, тот поймет меня, то, что я имею в виду. Да, игры оказались теми, только, правда, где там красный и синий жилет, называется игра прятки. Где там паровозик, эта игра называется скакалочка. А вот последняя игра в кальмара называется Небесный Кальмар. Я сам в шоке от названия. Вот. Так, мыслями поделился, а теперь приступим к игре. Самой игры Кальмара. Только это Squid Game X. Игра Кальмара X. Блин, вот я дурак. Я ж когда вам рассказывал про свои впечатления от третьего сезона, ну, особенно о концовке. Особенно о концовке. Особенно о концовке, когда я рассказывал. Ну, я начально не рассказывал, а просто про концовку, когда рассказывал. Я забыл посмотреть, какие там игры.
Сейчас вернемся в лобби, сейчас глянем, какие там игры. Я просто забыл посмотреть на 4-ю игру и на 2-ю игру. Потому что 2-я игра меняется и 4-я игра меняется. Нифига себе, 10 игроков. Вы были на таком легком задании? Серьезно? Я за кружочек. Мне пофиг, что я 390, я за кружочек. Блин, я забыл посмотреть. Я дебил. Это голосование мне не дает посмотреть. Ладно, зато будет интерес сейчас. Но это, я так понял, пятахлоп. Да, 6 ног. Окей. Хорошо. Так, какую же команду мне выбрать? Желтую. Я вообще хотел насобирать, стать фронтменом навсегда, там 3500 монет. Но, блин, красную заняли, ладно. Тихо. Зараза. Так, я на красный. Нет, я на зеленый все-таки, ладно. Но в этот раз мы насобираем, и я побуду на видео фронтменом, а потом уже буду копить на фронтмена, чтобы стал я всегда. Кстати, игроком более интереснее играть. Ну, фронтменом игроком интереснее играть, чем обычным фронтменом. Потому что ты проигрываешь, за деньги зря не проигрываешь. Потом, если ты умираешь, то ты просто превращаешься в обычного фронтмена и управляешь играми. Кстати, я был в шоке, то что игрок 388 предателем оказался. И я был поражен этим криком своих водов. Почему вы мне оставили жизнь? Почему вы не убили меня? Ну, что, попасть не можешь уже. Ёб твою мать, мы проиграем. Все. Он завис. Там по полосочке попасть надо. Ну не полосочки, а за полосочку надо попасть. Наконец-то! Дебил конченый. Ой, блядь. Сейчас моя очередь. Так, тут действует надо без но хотя тут белые штуки очень... медленно они загораются. И вот это медленно. Кстати, возможно, через несколько дней я засниму реалистичную игру кальмара в Roblox. Просто она очень реалистичная. Вы не представляете, какая она реалистичная. Хорош. Все. Минута. Ой, если сейчас пацан плохо будет играть, то мы, возможно, проиграем. Пожалуйста. Держи равновесие. Ну, держи. Держи равновесие, пожалуйста. Держи равновесие.
напишу выйди. Напишу номер 391. Выйди из игры. Если не умеешь играть. Кстати, зачем он вставал? Он дал бы мне. Ну все. Ну все. Выходи из игры. Ой, нет. Конченый. Просто конченый. Идиот. 391. Зачем он вставал на красную игру, если он не умеет играть в нее? Вот зачем просто... Ой, бля. Я еще 2 костяшками ударился, ё-моё. Капец. Просто ненавижу его. Кстати, я выиграл 1 раз в игре. Взял 270 игрок. Потом, когда я 2-й раз пошел, взял еще 1 раз 270 номер. И, короче, я проиграл за него. Так, ищем персонажей, Место 41. 93. Ну, блин, ну дайте персонажа какого-нибудь. Нет. Где персонаж какой-нибудь? 108. 640 секунд есть. Кстати, обманули то, что снимали сразу же со 2-м сезоном. Ну, мои мысли обманули меня. Я думал то, что имеется в виду то, что с этого места продолжат, а оказывается, они не продолжили с этого места. Они взяли, пошли в другое место снимать. То есть не продолжили с того места, где убили Чон Бэ. И Кихон просто сдался. Кстати, Согихону ему дали 2 раза выжить. То есть 1-й раз выжить после восстания и 2-й раз выжить после, наверное, игры прятки. Его там ударили пистолетом, я видел, по голове. И потом принесли и заковали наручники опять. Но я не думаю, что ему дали 2-ю жизнь. Это мои мысли, извиняюсь. Просто. Так, шарики тут. Вместо минка. Так, фотка сделана. Просто дебилы играют в эту Дальгону. Ой, не Дальгону, это 6.
принципе, мне уже хватает на фронтмена. Я за крестик теперь. Ой, нет, я ненавижу эту игру. Так, ладно, драться сейчас не буду с ними. У меня мало хп осталось. О, 5 секунд осталось. Я выжил. Я выжил? Да. Гляньте, сколько у меня хп осталось. Просто на волоске от смерти. Кстати, когда я был фронтменом, как бы ворота закрывались, игроком фронтменом. Я каким-то чудом за ворота зашел и просто там сидел, ждал, пока закончится битва. Это идеально было просто. Я за желтую команду. Надеюсь, она нормальная будет. Хотя я доверяю вот этой вот команде. Я более к ним отношусь. Я доверяю им больше всего. Моя красная игра. Я в нее умею играть. Я просто профессионал в этой игре. Господи. И кота началась. Ёб моя. Какая уже третья игра? Круто. Что там такого сложного? Там просто нажимать на... Ну, вообще... Кажется, это 5-летний ребенок играет. Жди белую, дебил. Чувствую, проиграем опять. Хотя последняя игра сидит на мне.
Кстати, нечестно. Кстати, я был шокирован, то, что Сойки-кун не взял нож и не пошел резать. То есть он хотел зарезать номер 100 там, но он не посмел почему-то. А вот игрок номер 132, это фронтмен, который будущий, он как-то посмел. Когда ему VIP дал нож. А если он побоялся, тогда он бы остался бы живым и ушел бы с ребенком. Нет, надо было до финала дотерпеть и пойти там уже быть мертвым, а ребенка кинуть. Я думаю, то, что Сойки-кун станет как бы станет фронтменом новым. Ой, еще долго ждать. И, кстати, нечестно то, что Сойки-куну дали нож. Оружие как бы дали. Нечестно. За что его так пожалели, я не знаю. Так, сейчас поезд у нас. Ну, не поезд, это скакалочка. О, сейчас жарище будет. Вот будет прикольно, если мы... Вот будет плохо, если мне дадут 1,5 минуты до старта. Я ж тогда не смогу выиграть. Мне 10 секунд, слава богу. Далее. До старта. Есть. Я прошел на изи. Кому-то 1,5 минуты дали, круто. Каким-то дали вообще 2 минуты, круто. Чел, только не сдохни. Хорош.
Так, сейчас у нас игра шарики. Мы завершаем игру. Да. Мы завершили игру. Сюда. Теперь я сыграю за фронтмена игрока. Только главное сейчас выбить мне как бы 001. Не знаю, навряд ли я выбил. 456, кстати, я уже был. И в итоге я проиграл в игре. В игре кальмара. В самой игре. Последней. Или хотя вот эти мне персонажи, который будет фронтменом игроком. Я не знаю. 145. Вообще ни хера не люблю. 300 нет. Игрок 300 не могу. 0,56. 354. 196. 428. 361. 417. 437. 274. 446. 417. 012. 398. 087. 145. 177. 225. 158. 047. 399. 7 секунд еще есть. 419. Игрок 419. Фронтмен. Все, я фронтмен. Да? Да, наверное. Я же фронтмен. Или не потратилась? Камень нужно с собой. Да нет. Да, потратилась, я фронтмен. Я фронтмен, ура! Есть. Сейчас я только первой игрой смогу управлять. Или не смогу? Не, не смогу. Странно. А почему я тогда управлял тогда, когда без видео? Ладно, хер с ним.
Прикиньте, монеты потратились, а я фронтменом не стал. Это будет печально. Нет. Гляньте. А фронтмен уже здесь. Получается, я зря монеты потратил? То есть, подождите. Я зря монеты, кажется, потратил. Мы сейчас специально умрем на какой-то игре, чтобы проверить кое-что. Я не фронтмен. Ёп-моё. Ваш раскоп номер 2. Это что такое? Что это значит? Странно. О, хоником. Или мы вдвоем фронтмен? Ладно. Я хочу вот за этой дверью быть. Что здесь? Треугольник. Будет изи. А, я забыл джойстиком. Надо. Бля. Да ёп-моё. Джойстиком это очень сложно, чем пальцем. Тихо. Все? Есть. Так я фронтмен или нет? Ладно. Не знаю. Проверим тогда, когда я уже по случайности умру, то есть не специально. То есть мы не зря будем играть в игры. О, больно. Кстати, в третьей игре я часто проигрываю и выигрываю. То есть 50% шанс выиграю, 50% шанс... То есть если телефон... Если у меня кнопка вот эта вот будет лагать, то все. Пищи пропала. Нет,
Здесь меня могут кик. Сейчас. Не, я буду драться. Хорошо. Я в этот раз буду драться. Что ты прячешься от меня? Иди сюда, ёбаный. Крыса прыгает. Ладно. Там перестрелочка есть. Сейчас кое-что проверим. Окей. Мне оружие не досталось. Где мое оружие? Твою мать, забрали все. Осталось. За оружие. Не за оружие. Пока у вас есть оружие, стражники смогут вас... Так я ж... Так получается, я фронтмен? То есть меня стражники не могут убить, потому что я фронтмен. А если у меня есть... Получается, мне по игрокам надо будет. Нет. Я зря деньги потратил. Я просто зря деньги потратил, получается. Ну все. Ладно. Кажется, все. Получается, я зря деньги потратил. То есть, подождите. Пипец. То есть, если я сейчас... Подожди, там что-то было написано next time или что-то. Или next game. Ладно, посмотрим. Типа я забронировал? Я не помню. Ой, я 218 с первого сезона. Ладно, посмотрим сейчас быстренько. Проверим кое-что. Просто, если я за фронтменом, то продолжение будет следовать. То есть, я буду записывать сейчас вторую часть, если и как бы фронтмен сохранился. Типа я смогу. Если же нет, если не сохранится, просто зря потратил деньги, то получается... Все. Сейчас проверим. Вот сейчас интересно будет. А, у меня есть один. У меня есть один. Или нет? Я стал уже им?
Или нет? Кажется, нет. Кажется, все. Я не фронтмен. То есть, если я сейчас сделаю так... А, нельзя. И где моя фото? Хорошо, я сейчас проверю. Если это так, то... Нет. Нет. Все. Все, это понятно. Сейчас последний раз я проверю, потому что там что-то было написано use 1. Но use это, я так понимаю, это игрок. А деньги я зря потратил. Гребаная игра. Блин, реально. Все. Это хана. Мне уже наплевать, какой я игрок. Вы серьезно? 1,5 минуты ждать? Ладно. Ладно, подождем, ничего страшного. Это очень странно. Я игрок 299, уже пофиг. Получается все. Капец. Зря потратил денежки. Просто 1000 рублей ни с того, ни всего. Сняли, наверное. Если это не так, то мы за фронтмена поиграем в следующей серии. Но продолжения не будет. Просто будет следующая серия. Я не раз запишу про эту игру. Я, естественно, еще буду снимать. Нет. Реально потратил. Все. Ну все, это капец. Это габелла, ребят. Это капец. Реально капец. Я потратил деньги. Что я купил фронтмена. И он у меня... И я им не стал. Это капец. Короче. Поставьте лайк, пожалуйста, этому видео. Просто потратил эти 1000 денег. Ладно, буду копить для следующего видео, когда я стану фронтменом. А так было весело поиграть. С вами был я, Дмитриевич. Подписываемся на канал, ставим лайки, пишем комменты. Колокольчик не забываем, чтобы не пропускать мои новые уведомления о моих новых видео. Всем пакетово, ребята.